На третьем уроке так званой специальной военной операции по-российски, а Насправді повномасштабного російського вторгнення тут он російський військовий експерт Віктор Бараніць з досаду визнав, що втрати РФ все-таки є, і деяких генералів навіть зняли за те, що ті влаштували шокування під обстрілами, на яких гинули зараз по сто окупантів. І кстаті, щоб ви знали, у нас нескільки генералів уже слітіли з властей за неоправдані патріоти Вище політичне руководство і воєнне руководство. В общем. не гладит по головке тех кто допускает в общем-то такие шалости как например постройку лишь построение личного состава на поле боя для, для награждения где стоят 200 человек и ждут пока генерал привезет им медали и ордена и в это время прилет Украинская ракета, и половина сразу же здесь на построении. Почему сняли одного из наших командармов, так я вот не буду называть фамилии, сняли вот по этой причине. Только это должен объяснять не баронец, это должно честно объяснять Министерство обороны. Мы с народом привыкли говорить какими-то, вот знаете, вот такими резиновыми круглыми словами. Я вам сейчас скажу, о чем я. Ну ведь посмотрите. Каждый день проводится брифинг, каждый день нам рассказывают о позиции российской власти. Что мы слышим? Улучшили позиции, заняли более выгодную более позицию. Да, я верю. Но когда начинаешь анализировать сводки, то видишь, что улучшали позицию под каким-то селом Ивантеевка полторы недели. Улучшали позицию. А почему бы не говорить? Вот Путин сказал о потерях. Почему в наших сводках до сих пор Ждали Путина, что ли, что у нас есть потери? Почему вы не сказать, есть определенные потери и с российской стороны? Честно, народ поймет. Ты дивись, а Владимир Владимирович сказал, что втраты сутосанитарные. Что ж, это он брехав? Так выходит. Її кульмінація ганьби віліче. Придворний кремлівський кореспондент Зарубін у північній Кореї вирішив декламувати вірш російського радянського поета, офіційного автора багатьох пропагандистських та патріотичних компартійних віршів та популярних пісень сталінської доби, а також гімну більшовиків Вастілі Лебідєва Кумача. Я другую такої страни. Про пропагандист аж світиться від щастя. Нарешті він потрапив в свій омріяний СРСР у світі. Взагалі є чимало прикладів, коли цивілізовані держави просто за короткий період скочувалися у нове середньовіччя, але таких епічних як Росія все ж таки ще не було. Буквально за 10 років від члена Великої вісімки до молодшого партнера КНДР. Саша, можно начинать звать, ждать, звать 50 тысяч северокорейских спецназовцев? Вы у себя в телеграм-канале записываете. Откуда сообщили, у меня такая информация? Что да. есть желающие? Саша, откуда да информация? информация и когда они появятся на поле боя? Я мечтаю о создании частной военной компании с 500 тысячами сотрудников корейских. Я думаю, они, ну, это бизнес, они помогут, помогают, ведь работают же безупречно северокорейские строители, сельскохозяйственные рабочие у нас. А тим часом уродженка Одеси Юлія Вітязєва, яка ще у 2015 році переїхала з України до РФ та стала однією з ярих пропагандисток Кремля, закликала стіріть вісьмір труху», бо українці каже, не хочуть здаватися та продовжують підтримувати Зеленського. Бом, де ж самому ангельському терпінню приходить кінець. От дуже хочеться, от просто знаєте, от вісьмір труху. Ну я розумію, що этого від нас і добиваються. Поэтому в первую очередь, конечно, страдать будет Украина. У них поскольку часов света нету, пока по 8, а им же прогнозируют их эксперты по энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. Это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить за свою поддержку, за свое молчание за свое попустительство. Ведь посмотрите, что там творится, какой ад там происходит. Но при этом, кроме вот локальных каких-то стычек, причем именно женщин зачастую, отбивающих вот мужчин от ТЦКшников, мы больше ничего не видим. А от пропагандист Владимир Соловйов упевнений, що захід із доісторичних часів ненавидів Росію, а ось його країна ні виділа брівна в своєму глазу і завжди вважала Європу партнером. Ну і, мабуть, саме тому кожне сторіччя нападало на чужу територію. Так виходить, просто щось дивне відбувається з мізками і логікою улюбленого кремлівського блазня. А чого ви вирішили, що запад труслив? Если он был бы труслив, у нас бы не было с ним никаких проблем. Запад жесток, блестяще организован, базируется на многолетней традиции империализма, милитаризма. Они не трусы. Мы с ними каждый век воюем, и они уж точно не трусы. Я... Они не боятся нашей правды. Для них просто это часть информационной войны. Они ну, нас пытаются правду, воевать с нами и уничтожать на всех фронтах. Мало того, им это удавалось. Они же протащили резолюцию, по которой, по большому счету, уравняли между собой нацистскую Германию и Советский Союз. Да, ну протащили, да, потому что мы не сопротивлялись. А ага, тогда. тогда какие претензии к ним? Они последовательно, методично, веками нас ненавидят. Мы себе придумали в них друзей, партнеров. Мы в них искали то, чего нет. это тоже правда. Так и сейчас мы будем искать, что они трусливы. Они не трусливы. Они постоянно посылают сюда своих конструкторов, войска, они постоянно присылают свое оружие, они уверены, что мы не посмеем. Они железной рукой правили миром 500 лет. Трусы так себя не ведут. Ведуть, ні. А ще той вирішив шантажувати головне управління розвідки Міністерства оборони України затопленням української столиці. Когда мы увидим то, что их мощности вышли на определенный уровень, и когда они накопили определенный запас, мы поймем, что вот это время, с которого они готовы атаковать. То есть, это если наша разведка работает, то мы будем ну, достаточно точно представлять, что и как будет очисляться и когда. Здесь никаких секретов нет. Может, не надо ждать долго? Ну, я-то вообще считаю, ну, что конечно, сейчас, мы что мы понимаем, видим, что этим летом это крайне случае. опасно. Потому что я считаю, что будут не только F-16, сейчас, значит, пошли эти миражи, потом пойдут грифоны. То есть ясно, что они... Если мы не ответим жесточайшим образом, при этом я считаю, что ответить надо так, чтобы было страшно. По даже живот, можно, например, например, даже то, наверное, не ядерным Боже оружием. Поставить. Но, например, они говорят, что это будут самолеты находиться за пределами Украины, неважно, это должно быть снесено тяжелейшим оружием. Затем вы мне, конечно, простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашего Благородства. Сейчас нам что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве. Но они же все равно считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, в хитрий піражок, що то о том, что будет с Крымским мостом. А если снести плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом. Той просто не розуміє, що поки він третій рік війни рве свою горлянку в студії, українські сипец служби роблять все, щоб запобігти будь-яким російським диверсіям на греблі Київського ГЕС. Ну і не лише там. А ще пропагандисти неодноразово заявляли, що Київ, нібито руський город, і вони хочуть його повернути. Але при цьому руська армія систематично атакує його ракетами та дронами. Тому так званого експерта до пропагандистів постало дуже логічне запитання: за чим бомбіть Київ? Коли кремлівський наратив посипався, Соловйо почав нести всяку нісенітницю про нацистав і нібесний гнів. Пояснити навіщо бомбити мирне на місто йому так і не вдалося. То, что американцы все равно на Украине возьмут все под свой контроль, у меня в этом нет сомнений. Но на данном этапе влияние британцев, еще раз подчеркиваю, на политическое руководство страны гораздо выше, чем американское. Ничего не возьмут, мы им не дадим Украину. А не Украину. Пусть вот, себе забирают вот это... остатки носовой платочек, своих шавок убирают. А чем Украину? они торговаться с вами будут? Вот они да, как раз Украину Не надо будут с нами торговаться. ничем торговаться, мы и так все возьмем. Да. Вот это, пусть Хорошо. с нами торгуются Лиссабоном, а со мной Кома. Кстати, одна фраза буквально, Владимир. Ну, я того, готов же, забрать понять, Ломбардию. Для... С этой вашей идеей, что не надо никому отдавать Украину. Причем всю, я абсолютно согласен. Ну, вы как русский вы себе сами гражданин, про... конечно, не хотите никому. Вы сюда. себе сами противоречите. если вы не хотим отдавать Украину никому, зачем бомбить Киев? Потому да. что надо всю нацистскую... Национальную... Понятно зачем? Говоря... Очистить. Вы когда-нибудь от клопов пытались избавиться? Без... Нет, у меня не было клопов. Не, я ну, знаю, нет, потому не, что вы не ни даже... разу не были во Франции. Были и бы во бы... Франции, вернулись бы с клопами. Но, Слава Богу, мино. Понимаете, вот украинский народ должен избавиться от клопов. Э, от нацистских клопов, которые вот все вот его нашли. Удивительно, уважаемый ведущий. Я с вами... в этом тоже согласен. Так вот, украинский народ, вот как ребята одесситы, которые 14 -го года воюют на Донбассе. Честь и хвала. А те, которые сейчас по Крещатику, сытые на знаете, вы коллаборанты, Если говорить, вы будете. Если говорить не о войне, не мною. Но нельзя не говорить о войне. Небесным гневом. Потому что, как нам говорил Василь Дмитриевич, есть проклятие, есть же? Безусловно. Что было сказано? Вы нам сами говорили. Поэтому Василий Дмитриевич, Киев будет. Киев что можете сказать? Василий Дмитриевич, Ну против Бога пошли. Все Киев. Друзі, на цьому ставим крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар. Підписуйтесь на канал і чекайте на наступний выпуск.